Описание 7 дворцов. В дни, когда в венце Кубада шах после войны фар сияния Хорса поднял до луны, под усилиями упорных мастерских резцов 7, подобных Бусутунам, поднялось дворцов. Встало 7 дворцов до неба в пышных куполах, каждый купол был воздвигнут на 7 столбах. Окружил дворцы стеною зодчий, и Бахрам поднялся на эту стену, словно к небесам. 7 дворцов Бахрам увидел, словно 7 планет. В соответствии планетам у дворцов был цвет. И во всем Шида Премудрый дал отличия им, в соответствии великим поясам земным. Первый купол, что Кивану зодчий посвятил, камнем черным, словно мускус, облицован был. Тот, который был отмечен знаком Муштари, весь сандаловым снаружи был и изнутри, а дворец, что был бахрамом красным озарен, разовел парфиром, красен был в основе он. Тот, в который зодчий краски солнца усмотрел, ярко-желтым был, как солнце, золотом горел. Ну а купол, чьим уделом был венец Зухры, мрамором лучился белым, как венец Зухры. Тот же, чею был защитой в небе Утарит, бирюзой горел, как в небе Утарит горит. А построенный под знаком молодой луны, зелень был, как счастье шаха, как наряд весны. Так воздвиг Шида для шаха славных 7 дворцов, 7 цветных, как 7 планетных в мире поясов. Цвет свой 7 пределов мира шаху принесли, как хозяйки 7 царевин в 7 дворцов вошли. Каждая царевна замок выбрала себе по ее происхождению, цвету и судьбе. Внутреннее все убранство в каждом из дворцов свойственных ему оттенков было и цветов. Те дворцы по дням-неделям шах Бахрам входил и с одною из красавиц время проводил. Он в субботу, в день Киевана, в черный шел дворец, как ему по гороскопу предсказал мудрец. В воскресенье желтый замок посещал Бахрам, и по очереди в каждый пировал Бахрам. И в каком дворце за чашей не садился он, в цвет дворца и цвет планеты был он облачен. И полна очарования, блеска и ума, госпожа дворца садится близ него сама. Каждая хотела сердце шахское пленить, привязать его, хвалою шаха накормить. И они ему за пиром, тайной без гостей, рассказали 7 волшебных старых повестей. Хоть воздвиг Бахрам когда-то дивных 7 дворцов, но не спасся все ж от смерти он в конце концов. Низами, от сада жизни отведи свой взгляд, в нем шипами стали розы, и шипы язвят. Вспомни, в ад поверг Бахрама рай его страстей в этом царстве 2 обманных мимолетных дней. Образы 7 красавиц сердцем возлюби, шах Бахрам в неволю страсти отдал сам себя. В башню черную, как мускус, в день субботний он устремил стопы к индийской пере на поклон. И в покое благовонном до ночной поры предавался он утехам сладостной игры. А когда на лучезарный белый шелк дневной ночь разбрызгала по-царски мускус черный свой, шах у той весны Кашмира сказки попросил, ароматный, словно ветер, что им приносил пыль росы и сладкий запах от ночных садов. Попросил связать предание из цветущих слов, из чудесных приключений, что уста слюной наполняют, преклоняются к ложу головой. Вот на мускусный мешочек узел распустила та газель с глазами серной и заговорила. Пусть литавры шаха будут в небесах слышны выше 4 подборок золотой луны. И пока сияет небо, пусть мой шах живет, пусть к его ногам покорно каждый припадет. Пусть не будет праздно счастье шахское сидеть,
Пусть он все возьмет, что может в мире овладеть. Восхваление кончив, перья роскошь мирских уст, начала бальзам алоэ источать из уст. Рассказала, взор потупя в землю от стыда, то, о чем никто не слышал в мире никогда. Мне поведал это родич царственный один, величавый старец в снежной белизне седин. Некогда сияла в сонме райского дворца Гурия с печальным складом нежного лица. Каждый месяц приходила в замок наш она, и была ее одежда каждый раз черна. Мы ее расспрашивали: «Почему, скажи, в черном ты всегда приходишь?» Молвим: «Удружи и открой, о чем горюешь, слиток серебра. Черноту твоей печали выбелить пора. Ты ведь к нам благоговением истинным полна. Молви, почему ты в черном, почему грустна?» От расспросов наших долгих получился толк. Вот что гостья рассказала. Это черный шелк смысл таит, имеет повесть чудную свою. Вы узнать ее хотите? Что ж, не утаю. А от вас расспросов многих я сама ждала. Я невольницею царской некогда была. Этот царь был многовластен, справедлив, умен. В памяти моей живет он, хоть и умер он. Скорби многие при жизни он преодолел и одежду в знак печали черную надел. Падишах в одежде черной в жизни наречен, волей вечных звезд на горе был он обречен. Весел в юности, печальным стал он под конец. С молоду он наряжался в золото, в багрец, и за ласку и радушью сходу восхвален. Людям утреннюю розой улыбался он. Замок царский подымался до плеяд челом. Это был гостеприимный, всем открытый дом. Стол всегда готов для пира, постланы ковры. Гостю поздней или ранней не было поры. Знатен гость или незнатен, беден или богат, все равно в покоях царских щедро угостят. Царь расспрашивал пришельца о его путях, где бывал и что изведал он в чужих краях. Гость рассказывал, и слушал царь его рассказ, до восхода солнца часто не смыкая глаз. Так спокойно год за годом мирно протекал, от закона гостелюбия царь не отступал. Но однажды повелитель, как симург, пропал. Время шло, никто о шахе ничего не знал. Горевали мы, печали влекся день за днем. Вести, как о птице Анка, не было о нем. Но внезапно нам судьбою царь был возвращен, словно и не отлучался, снова сел на трон. Молчалив он был и в черном с головы до пят. Были черными рубаха, шапка и халат. После этого он правил многие года, только в черное зачем-то облачен всегда. Без несчастья, одарением скорби омрачен, как вода живая в вечном мраке заключен. С ним была я, и светили мне его лучи, и однажды с глазу на глаз горестно в ночи он мне голосом печальным жаловаться стал: «Посмотри, как свод небесный на меня напал, из страны Ипама силой от меня увлек и навеки в этот черный погрузил поток. И никто меня не спросит: царь мой, где ты был? Почему сединой черной ты челмой покрыл?» И ответ, обдумывая и словам его, молча внемля, прижималась я к ногам его. Молвила: «О повелитель вдов и горемык! О властитель справедливый, лучший из владык! Искушать тебя, что небо топором рубить? Кто дерзнет? Один ты волен тайную открыть. Что достойно я доверия, понял властелин». Мускусный открыл мешочек, просверлил рубин и сказал: «Когда я в мире сделался царем, возлюбил гостеприимство, всем открыл свой дом. И у всех, кого я видел, добрых и дурных, спрашивал о приключениях. И пришел однажды ночью некий гость в мой дом.
Были плащ, челма и туфли черные на нем. По обычаю велел я угостить его. Угостивши, захотел я расспросить его. Начал: «Мне, не знающему повести твоей, молви, почему ты в платье полночи темней?» Он ответил мне: «Об этом спрашивать забудь, никогда к гнезду Симурга не отыщешь путь». Я сказал: «Не уклоняйся, друг, поведай мне, что за чудеса ты видел и в какой стране?» Отвечал мне гость: «Ты должен, царь, меня простить, мне ответа рокового в слове не вместить. Не поймут, не разгадают люди тайны той, кроме смертных, облаченных вечной чернотой». Умолял его я долго правду рассказать. Моего томления видно, но не мог понять. Всем мольбам моим как будто он не понимал. Предо мной завесы тайны он не подымал. Но увидев, как встревожен я, как угнетен, своего молчания словно устыдился он. Вот что он поведал. Город есть в горах Китая, красотой, благоустройством он подобие рая, а зовется Град Сметенных и скорбен обитель. В нем лишь черные одежды носит каждый житель. Люди там красивы, каждый ликом, что луна, но как ночь без звезд, одежда каждого черна. Всякого, кто выпьет в этом городе вина, в черное навек оденет черная страна. Что же значит одеяние погребальный цвет, не расскажешь, но чудесный дел на свете нет. И хотя ты бы велел мне голову снести, больше не могу ни слова я произнести. Молвил это и пожитки на осла взвалил, двери моего желания наглухо закрыл. Был мой дух его рассказом странным омрачен, я вернуть велел пришельца. Но уж скрылся он, свет погас, рассказ прервался. Наступила тьма, стало страшно мне, боялся я сойти с ума. Продолжение рассказа начал я искать, пешку мысли так и этак начал подвигать. Но чтоб стать верзем, у пешки не нашлось дорог. Я взобраться по канату на стену не мог. Обмануть себя терпением я хотел тогда. Ум еще терпел, а сердце горшая беда. Проходила предо мною странников череда. Всех я спрашивал, никто мне не открыл следа. И решил я бросить царство, хоть бы навсегда. Родичу вручил кормила власти и суда, взял запас одежд и денег я в своей казне, чтоб нужда в пути далеком не мешала мне. И пришел в Китай, и многих встречных вопрошал о дороге, и увидел то, чего искал. Город, убранный садами, как Ирема дом, носит черные одежды каждый житель в нем. Молока белее тела каждого из них, но как бы смола одела каждого из них. Дом я снял, расположиться, отдохнуть с пути, и присматривался к людям целый год почти. Но не встретил я доверия доброго ни в ком. Губы горожан как будто были под замком. Наконец сошелся с неким мужем-мясником. Был он скромен, благороден и красив лицом. Чистый помыслами, добрый, смладу он привык от хулы, от злого слова сдерживать язык. Дружбы с ним ища, за ним я следовал как тень, и встречаться с новым другом стал я каждый день. И как с ним сумел я узы дружбы развязать, я решил обманом тайну у него узнать. Часто я ему подарки ценные дарил, языком монет о дружбе звонко говорил. С каждым днем число подарков щедро умножал, золотом весов железных чаши нагружал, день за днем свои богатства другу отдавал, исподволь и осторожно им завладевал. И мясник под непрерывным золотым дождем стал к закланию готовым жертвенным тельцом. Так подарками моими он был отягчен, что под грузом их душою истомился он. Наконец меня однажды он в свой дом привел. Был там сказочно богатый приготовлен стол.
Всех даров земных была там, скажешь, благодать. Хорошо умел хозяин гостю угождать. А когда мы, пир окончив, речи повели, множество подарков ценных слуги принесли. Счесть нельзя богатств, какие мне он расточил. Все мои к своим подаркам присоединил. Отдав мне дары с поклоном, сел и так сказал: «Столько, сколько ты сокровищ мне передавал, ни одна сокровищница в мире не вмещала. Я доволен и своею прибылью немалой. Друг, зачем же нужно столько было мне дарить? Чем могу за несказанный дар я оплатить? Стану, как ты пожелаешь, я тебе служить. Жизнь одна во мне, но если мог бы положить 9 жизней я на чашу чашкую весов, я не смог бы перевесить данных мне даров. Разве душу перевесит этот жалкий хлам?» Молвил я и сделал бровью знак моим рабам, чтобы они в мое жилище быстро побежали, чтоб еще в подвале тайном золото достали. Золотых монет, в которых чистый был металл, дал ему я много больше, чем дотоль давал. Он же, не угадывая, что хитрю я с ним, мне сказал смущенно: «Был я должником твоим, отдарить тебя я думал, мне пришла пора, ну а ты в ответ мне больше даришь мне добра. Устыжен я и не знаю, как теперь мне быть, незачем, чтобы обратно в дом твой воротить. Все твои дары сегодня я тебе поднес, а за тем, что в нашем скромном доме не нашлось ничего, чем за щедроты мог бы ты воздать. Но к богатству ты богатство даришь мне опять. Слушай же, отныне буду я твоим рабом, иль свои дары обратно унеси в свой дом». И когда я убедился в дружбе мясника, увидал, что бескорыстна дружба и крепка, я ему свою поведал горестную повесть, ничего не скрыв поведал, как велела совесть. Рассказал ему, что бросил трон и царство я и тайком ушел в чужие дальние края, чтоб узнать, зачем в богатом городе таком с радостями ни единый житель не знаком. Почему, не зная горя, горю преданы горожане здесь, в черном все облачены? И когда мясник почтенный услыхал меня, стал овцой, овцой от волка, волком от огня. Он шарахнулся и словно сердце потерял, словно чем-то пораженный, долго он молчал и промолвил: «Не о добром ты спросил сейчас, но ответ на все должник твой нынче ж ночью даст. Только амброй омрачилась в ночи камфора, как к покою обратились люди до утра. Мой хозяин молвил: встанем, милый гость, пора, чтоб увидеть все, что видеть ты хотел вчера. Встань, неволе в этот день я послужу тебе, небывалое видение покажу тебе». Молвил так, со мною вышел из дому мясник, вел меня средь сонных улиц, словно проводник. Шел он, я же чужестранец позади него. Двое было нас, из смертных с нами никого. Вел меня он, как безмолвный некий властелин, за город привел в пределы сумрачных руин. Вел в пролом меня, как тени, как смола черны, словно перья скрылись оба мы в тени стены. Там увидел я корзину, и привязан был к ней канат. Мясник корзину эту притащил и сказал: «На миг единый сядь в нее смелей, между небом и землею будешь поднят в ней. Сам узнаешь и увидишь, почему в молчание погруженные мы носим ночи одеяния. Несказанная корзине этой власть дана, сокровенная откроет лишь она одна. Веря искренностью дружбы речью его полна, сел в корзину я. О чудо! Чуть ногами дна я коснулся, слойная птица поднялась она. Понеслась корзина, словно вихрем взвитена, и в вихрящееся небо вовлекла меня. Чары обвели корзину поясом огня.
До луны вздымавшаяся башня там была. Сила чар меня на кровлю башни подняла. В узел черную змеёю свился мой канат. Брошен другом, там стоял я ужасом объят. Я стоял об избавлении Господа моля. Сверху небо, а во мраке передо мной земля. Высоко на кровле башни в страхе чуть дыша я сидел, от этой казни в пуп ушла душа. Было страшно мне на небо близкое взглянуть, а глядеть на землю с неба, как я мог дерзгнуть? И от ужаса невольно я глаза закрыл и покорно темным силам жизнь свою вручил. И раскаялся горько в я своей вине, горевал я об отцовском доме и родне. Не было от покаяния радостного мне, полный горьких сожалений я горел в огне. Надо мной проплыло время, как во сне. Вдруг примчалась птица с неба, села на стене, где один я плакал в горе. Села на горе, велика, страшна, громадна, черного пера. Хвост и крылья, как чинары, густые и тенистые, лапы, как стволы деревьев, толстые и когтистые. Как колонна бисутуна, клюв ее велик, как дракон в пещере в клюве выгнулся язык. И чесалась эта птица, перья отряхала, расправляла хвост и шумно перьями махала. И когда она под крылья черное чесала, раковину с перлом алым на землю бросала, пыли мускусной вздымала облако до звезд, каждый раз, как расправляла крылья или хвост. Вскоре птица погрузилась надо мною в сон, и в ее пуху дремучем был я схоронен. Думал, коль за птичью ногу крепко ухвачусь, с помощью ужасной птицы на земь я спущусь. Пусть внизу беду любую для себя найду, силы же своей отсюда вовсе не сойду. Злобный человек со мною подло поступил, предал мукам, клятву дружбы низко приступил. Или он моим богатством завладеть желал, и зачем меня на гибель верную послал? Так томился я, пока месть не задрела ввысь, смутно голоса земные снизу донеслись. Сердце птицы застучало бурно надо мной, птица крыльями всплескала бурно надо мной, крылья шире корабельных поднятых вертил. Стал я, лапу страшной птицы крепко обхватил, и она поджала лапы, крылья развела, и как буря сына праха к солнцу понесла. И меня с утра до полдня птица та носила, солнце гневно жгло от зноя, я лишился силы. Вдруг увидел, небо стало надо мной вращаться, то огромными кругами начала спускаться птица на землю. Земная тень ее влекла, и когда копья не выше высоты была, возблагодарил я птицу, но спасибо, друг, и ее кривую лапу выпустил из рук. Словно молния упал я на цветущий луг. Весь в росе благоуханной он блистал вокруг. Добрый час, смежив зеницы, я в траве лежал. Где я? Что со мною дальше будет? Я не знал. В сердце у меня тревога улеглась не вдруг. Наконец открыл я веки, поглядел вокруг. Бирюзы небес лазурной почва там была. Пыль земная не густая, зелень не легла. Сотни тысяч разноцветных там цветов цвела. Зелень листьев бодрствовала, а вода слала. Тысячами ярких красок взоры луг пленял. Ветер, полный благовений, чувства опьянял. Гиацинт петлей аркана брал гвоздику в плен. Юной розы рот багряный прикусил ясмен. И язык у аргавана отняла земля. Амброю благоуханной там была земля. Был там золотой песок, камни бирюзой, в ложе яшмовом поток розовой водой. А его кристально-светлый и прохладных вод блеск и цвет, как подаяние, клянчил небосвод, как во ртути, в струях рыбы ярче серебра, берега
как два огромных сказочных ковра. Изумрудные подгорья в полукруг сошлись, лес в предгорьях, дуб индийский, кедр и кипарис. Там утесы были чистым яхонтом опалом, дерева горели цветом золотым и алым. Сквозь кустарники алоэ, смешанных с сандалом, ветер сеял по долине и окрестным скалам. Верно, сом небесных гурий создавал ее, и от засухи и бури укрывал ее. Небосвод сапфирной чаши называл ее, а Ирем услады наши называл ее. Ничего нигде я краше в мире не видал. Ликовал я и дивился, словно клад считая. Вдоль и вширь прошел долину, все я оглядел, и хвалу Творцу над нею радостный пропел. Чаще шел я, чуя голод, рвал плоды и ел, отдохнуть под кипарисом свежим захотел. Лег, уснул, тревог не зная, и докучных дел небеса благословляя за такой удел. Только полночь погрузила землю в синь и тьму, и, убрав багрянец, на тучи нанесла сурьму. Мне в лицо пахнул отрадно с горной вышины легковенный и прохладный ветерок весны. Пронеслась гроза, апрельской свежестью полна, быстрым дождиком долину сбрызнула она. Напоился дол широкий свежестью ночной, и наполнился красавец молодых толпой. Прелестью была любая гурии равна, шли они передо мною, как виденье сна. Будто чудом породила ночи глубина мир красавиц светозарных, свежих, как весна. Был пьяней и чародейной грядного вина. Тело белизна у каждой хной оттенена, уст рубин аллей тюльпана, кровь не так красна. Выкуп, взятый с хузиетана, тем устам цена. Золотых запястий змеи на руках у них, перлы звучные на шее и в серьгах у них, а в руках красавиц свечи яркие горят, хоть нагара не снимают, свечи не коптят. Стана гибкостью любая в плен брала мой взор, обещая и срывая тысячи услад. И ковер, и трон звездою блещущих вдали эти гурии кумиры на плечах несли. На траву ковер постлали, водрузили трон. Ждал я, что же будет далее, словно видел сон. Только время миновало малое с тех пор, нечто ярко засияло, ослепляя взор. Будто бы луна спустилась на земь с высоты, легким шагом принимая травы и цветы. То владычица красавиц не луна была, это пери лугом были, а она была кипарисом среди луга, и над их толпой, словно роза, возвышалась гордой головой. Вот воссела, как невеста госпожа на трон, спал весь мир, а только села, мир был пробужден. Еле складки покрывала, совлекла с лица, некий падишах, казалось, вышел из дворца. Было румянцем войско впереди него, черное индийцев войско позади него. А когда одно мгновение два ли миновало, девушка вблизи стоящей госпоже сказала: «Я присутствие чужое ощущаю здесь, чую, существо земное между нами есть. Встань скорее и долину нашу обойти, и кого не повстречаешь, всех ко мне веди». Та, рожденная от пери, мигом поднялась, словно пери над долиной темной пронеслась. Изумились, остановилась, лишь меня нашла, за руку меня с улыбкой ласково взяла и сказала: «Встань скорее, полетим, как дым». Ждал я этих слов, ни слова не прибавил к ним. Как ворона над павлином я за ней летел, перед троном на колени встать я захотел. Стал я в самом нижнем круге средь подруг ее, молвила она: «Ты место занял не свое. Не к лицу к тебе я вижу выглядеть рабом. Место гостя не в скорлупке, а в зерне самом.
подымись на возвышение, рядом сядь со мной, ведь приятно и плеядам плыть перед луной». Я ответил: «О царица из страны зари, своему рабу подобных притч не говори. Трон Балкис ему не место, это знает он, только Сулейман достойный принимать твой трон». Молвила: «Здесь ты хозяин, подойди и сядь, станешь ты у нас отныне всем повелевать. Буду властна над тобою только я одна, сокровенное открою только я одна. Ты мой гость, а мой обычай почитать гостей». Понял я, что мне осталось покориться ей, чувствовал, что я лишаюсь воли, и на трон за руку служанкой юной был я возведен. И с прекрасной девой рядом на престоле том речью ласковой утешен сел ей, а потом стол для пира повелела госпожа принесть. Принесли нам стол служанки, явств на нем не счесть. Были чаши, цельный яхонт, столь же бирюза. Вызывал он вожделенье, радовал глаза. А когда я гладкой пищей голод утолил и напитком благовонным сердце жар залил, появились музыканты, кравчие ушли. Неведомое бедным жителям земли счастье, думал я, доступно, близко стало мне. Нежно песня дев хвалою зазвучала мне. Струны руда зазвенели, бубен забрицал, вихрь веселый многоцветный пляски засверкал. Не касаясь луга, несся легкий круг подруг, будто ввысь их поднимали перья быстрых рук. А потом поодаль сели девы пировать, кравчие не успевали чаши наполнять. От вина и сильной страсти обезумел я, мне казалось, закипела в жилах кровь моя. К госпоже сахарноустой руки я простер, и у ней живым заклятием засветился взор. Подкосила ноги эта дивная краса, и, упав к ногам желанной, как ее коса. Начал я у девы милой ноги целовать, возразит, я с большей силой стану целовать. Уж надежды птица пела мне из тьма ветвей, если б 200 душ имел я, все бы отдал ей. О, скажи, у сладость сердца, я молвил ее, кто ты, сладостная, имя назови свое. Я турчанка с нежным телом, молвила она, нежную Тюркнас, за это в мире назвала. Молвил я, как дивно сходны наши имена, звуком имени со мною ты породнена. Ты Тюркнас, что значит нежность, я набег, Тюрктас. Я молю тебя немедля, нападем сейчас на несметных дивов горя, их огнем сожжем, утолим сердец томления колдовским вином. Все забудем, обратимся к радости любви и душою погрузимся в радости любви. Я прочел в ее улыбке и игре очей, видишь, счастье судьбою занялось твоей. Видишь, час благоприятен, нет вокруг людей. Снисходительно подруга, так целуй смелей. Предо мною дверь лапзаний дева отперла, 1000 мне поцелуев огненных дала. Вспыхнул я от поцелуев, словно от вина. Шум моей кипящей крови слышала луна. «Нынче только поцелуи», — молвила она, взявши в руку эту чашу, пей не вдруг до дна. И пока еще ты можешь сдерживать желание, кудри гладь, кусай мне губы, похищая лобзанье. Но когда твой ум затмится страстью до того, что узды уже не будет слушать естество, из толпы прислужниц, в кой каждая девица, словно над любовной ночью вставшая деница, ты какую бы ни выбрал, я освобожу, и служить твоим желаниям я ей прикажу. Чтобы она в укромном месте другу моему предалась, была невестой и слугой ему, чтобы притушила ярость твоего огня, но
чтобы в ручье осталась влага для меня. Каждый вечер только с неба сгонит мрак зарю, я тебе один из этих перлов подарю». Молвив так, толпу прислужниц взором обвела, ту, которую для ласки годную сочла, мановеньем чуть заметным к трону позвала и ее с улыбкой нежной мне передала. И луна, подаренная мне, меня взяла за руку и в сумрачную чащу увела. Был пленен я родинкую, стал рабой кудрей, под навесом листьев шел я, как во сне за ней, и меня в шатер укромный привела она. Я поладил с ней, как с нижней верхняя струна. Там постель была роскошной раньше постлана, легким шелком и коврами ярко убрана. И затылками подушки ложа смяли мы, целовались и друг друга обнимали мы. Отыскал я роз охапку между ивников, потонул в охапке белых алых лепестков. Перл бесценный, сокровенный в раковине был, снял с жемчужины печаль я, створки отворил. Я ласкал свою подругу до дневной поры, в ложе амброю дышащим, в полной комфоры. Взял ее я из объятий при сиянии дня, приготовила проворно дева для меня водоем золотой, сиявший яхонтовым дном, и водой благоуханной я омылся в нем. Знойный полдень был, когда я вышел из шатра. Гури, что пировали на лугу вчера, все исчезли. Я остался там у родника одинокий, наподобие желтого цветка. Утомленный и с похмельем тяжким в голове, влажным лбом своим столкнулся я к сухой траве. От полудня до заката додремал я там. Счастье бодрствует, пока спит счастливец сам. Только мускусный мешочек ночь газель раскрыла и на небо мускус черной самброй положила. Из носилок сна я поднял голову тогда, встал я, как побег кленовый, где журчит вода. Как минувшей ночью туча с ветром пронеслась и с жемчужным над долином ливнем пролилась. Ветер подметал долину, ливень поливал, ветер сеял розы, ливень лилии сажал. А когда в долине встала амбровая мгла, розовая в 100 потоков влага потекла. Это вновь минувшей ночи гурии пришли, трон с покровом драгоценным снова принесли. На лугу опять поставлен трон был золотой, занавешенный шелками дорогой парчой. Вновь пошел у них веселый беззаботный пир, смехом, пением и волнением был разбужен мир. Стали девушки в сияние факелов ночных, села грабящее сердце госпожа средь них. Девушкам она велела, чтоб меня нашли, снова, чтобы к ней с почетом гостя привели. Я на зов пришел охотно, и на трон меня по обычаю былого усадили дня. Бирюзовый стол для пира принесли они, яства подали и вина разожгли огни. Был утишен голод, жажда мной утолена, сладко, стройно сговорилась со струной струна. Голову вино вскружило, жило обожгло, и опять вино с любовью дружбу завело. И моя Тюркнас явила милость мне опять. Своего раба решила снова обласкать. И дала она подругам знак движения глаз, чтобы они ушли, оставив с глазу на глаза нас. Тут огонь любви из сердца бросился мне в мозг, сразу мозг мой растопился, словно мягкий воск. В нетерпении я рукою стан ее обнял, деву взял на грудь к себе и с себя забыл. Но владычица сказала мне, как и вчера: «Эта ночь не мне с тобою, нынче не пора. Если можешь быть доволен леденцами ты, в эту ночь со мной сливайся лишь устами ты. Знай, кто требует немного, много тот возьмет, а страстей своих невольник в нищету впадет». Я воскликнул:
Пусть же средство госпожа найдет, ибо скрыт я с головою глубиною вод, как смола, черны и цепки змеи кост твоих, я же стал умалишенным и достоин их. Посади меня на цепь, чтоб не бушевал, чтоб невольник искушенный пылы не порвал. Видишь, ночь проходит, брежет за горой заря, я конца речам не вижу, ночь проговори. Иль убей меня, не жаль мне жизни для тебя. Вот мой меч, под ним склоняю голову, любя. Нет, я знаю, от рождения ты мне не чужда. Если ты ручей гремучий, я в ручье вода. Жажду я, не дашь мне влаги, я тогда умру. Станет жизнь моя летучим прахом на ветру. Помоги, я погибаю, о, спаси меня. Воду я искал, а воды унесли меня. Мукой долгих ожиданий не томи меня, хоть глотком блаженной влаги напои меня. Пусть игла скорее вонзится в шелковые ткани, иль золы горящей бронзы я в глаза желаний. Не упал еще осел мой, цел бурдюк на мне, птица в ночь на ветку села, но мчится днем. Нынче будь покорен, дева отвечала мне, пусть шабдизам подкова подлежит в огне. Если к цепи вожделенной нынче не придешь, яркий свет свечи бессмертия завтра обретешь. Так не продавай за каплю весь источник вод. Все, что нынче яд, то завтра превратится в мед. Нынче ты свои желания на замок замкни, и за это счастлив будешь в будущие дни. Ты целуй меня сегодня, локоны мне гладь, в нарды же со мной рабою будешь ты играть. Сад есть у тебя, зачем из сада избегать? Птица есть, зачем же птичье молоко искать? И хоть я тебя покину скоро, знай, я тоже и сама тебе достанусь, но достанусь позже. Если в сеть поймаешь рыбу в глубине пруда, то луну поймать рукою можно не всегда. Как увидел я, что медлит в той игре она, осторожен стал, сговорчив, чашами вина стал пережимать лобзанье и, смирясь в беде, пост блюсти решил я, жарясь на сковороде. Но от огненных лобзаний и огня вина стала вновь душа Меджнуна пламенем полна, и опять моя турчанка в сердце у меня, увидавши искушение ярого огня, из своих прислужниц юных мне одну дала, чтоб опять ее служанка жар мой уняла. Я в шатер вошел с другою девой, как вчера, и опять гасил желание сердца до утра. На коврах водил до света с перья хоровод, а когда одежда неба выстирал восход и разбила ночь, красильщик с красную кувшин, очутился я сидящим на лугу один. И в груди моей желание было лишь одно, чтобы ночь пришла скорее, чтобы пить вино мне с кумирами Китая, перья обнимать и ласкающую сердце к сердцу прижимать. Ночь вернулась в полной чащую услад, снова трон мой был превышен блещущих плеяд. Так за ночью ночь летели, полные весельем, пением, хмелем поцелуев, сладостным похмельем. С вечера огни и песни, радости вина, а к рассвету гости в жены гурьи дана. Днем мне свежий сад жилища, а ночной порой рай, где мускусная почва, дом же золотой. В нем, как царь страны блаженства, я владел луной. Все, чего хотел, явилось мигом предо мной. Ну а я, неблагодарный, хмурился, вздыхал и, блаженством обладая, большего искал. Время шло, и вот 30-й вечер настает, крою мускусную тенью синий небосвод, амброю кудрявый облак вею в вышину, закосы к себе к любовью притянул луну. И гроза с благоуханным ветром пронеслась, освежающую долину ливием пролилась. Шум раздался,
звон запястьев, слышный до небес, факелами озарился дол и влажный лес. Вновь поставили рабыни трон на свежий луг, и певицы, и плясуни трон обстали вдруг. Солнцеликая явилась между них луна, мускусом кудрей прикрыла грудь свою она. И свирели, зазвенели, зазвучал напев, рдяное вино разлили руки кравчих дев. И царица Гурий свите молвила своей: «Разыщите, приведите друга поскорей». У ручья меня служанки на лугу нашли, и меня к своей царице снова привели. Поклонился ей, и сел я справа от нее, а жило во мне желание прежнее мое. С опьянением вспыхнул в сердце и любовный пыл, я рукою черный локон, как канат, схватил. Дивы похоть из каната снова сорвались, бесноватого канатом связывать взялись. В паутине коз тягучих муха я застрял, в эту ночь канатоходцем я невольно стал. Бесновался, как осел я, видящий ячмень, или словно одержимый в новолунье днем, и как вор, себролюбивый, пред чужим добром, весь дрожа, я потянулся вновь за серебром. Обнял стан ее, ослаб я, так мне тяжко было. Руку на руку тогда мне дева положила. Руку эта зависть Гурий мне поцеловала, чтоб убрал от клада руку я. И так сказала: не тянись к запретной двери, ибо коротка, чтоб ее достигнуть даже длинная рука. Вход в рудник закрыт печатью, и печать крепка, и нельзя сорвать печать из двери рудника. Пальмою ты обладаешь, так терпи, крепись. Фиников незрелых с пальмы рвать не торопись. Пей вино и знай, жаркое скоро след придет. На зари гляди, за нею солнце в свет придет. Я ответил ей: о солнце сада моего, свет очей моих, услада взора моего, словно роза вертограда, шелк твоих заря, я умру с тобой рядом, пламенем горя. Жаждущему показала чистый ты ручей, а потом ему сказала: рот замкни и пей. Жизнь мою тобою снова брошена в огонь. Вновь заветная подкова брошена в огонь. Как луны набег свирепый отразить могу? Как пылинкой малое солнце я закрыть могу? Отведу ли руку, если ты в моих руках? И пойму ли на муку, если ты в моих руках? У меня душа, как видишь, подошла к губам. Жарче поцелуй, не надо слов холодных нам. Как мне быть, коль вьюг с верблюда моего упал? Помоги, избавь от муки, ибо час настал. Скоро волк свирепых высей хищных небосвод и по волчьи, и по лисьи нападать начнет. Словно лев голодный прянет прямо на меня и повергнет ниц, как пардус пламенный меня. Если дверь не отопрешь мне нынче, знай, к утру от томления и от муки жгучей я умру. Как цари и падишахи, снизойти к моим коленям, ибо я погиб. Изнемог я, и терпения у меня не стало. Руку удержи, все будет, госпожа сказала, увенчав твое желание, в том моя судьба. Ибо ты мой повелитель, я твоя раба. Бедный дар такому гостю будет ли хорош? Все же то, что ищешь ныне, позже обретешь. У меня бери сегодня все, что сердце любо, щеки, грудь и губы, кроме одного, что грубо. Кроме перла одного лишь, всей моей владей кладовой, и помни, ждет нас 1000 ночей, полных счастья. Но коль сердце пышет от вина, дам тебе служанку, словно полная луна, но чтоб нынче ты подол мой выпустил из рук. И я, не разумея смысла, слышал только звук сладкой речи. Сам себе я говорил: не тронь, но железо было острое, горяч огонь. Молвил я:
Ты струны тронов их лишила лада. 1000 погибли с горя, не нашедши клада. Но когда ногой наткнулся я на самый клад, удержу ли руку, видя даже 100 преград? Как свечу на этом троне ты зажгла меня, или 4 гвоздями пригвозди меня, или на ковер услады предо мной пляши, или на кожаные подстилки головы лиши. Ты моя душа и сердце, зрение и сознание, без тебя мрачнее смерти мне существование. Коль желаемого мною нынче я добьюсь, даром получу, хоть жизни даже расплачусь. Ты зажгни меня сегодня ночью, как свечу. В горе я, и лишь сгорая горе излечу. Слышишь? Кровь во мне бушует. Так поторопись с казнью, чтоб палач скорее оборвал мне жизнь. Тут, как мне кипенье крови и безумья пыл повелели, на цветок я натиск совершил. Страсть мою, что пламенила, не утолена, страсть мою меня молила удержать она. И она клялась мне: это будет все твое, завтра ночью ты желание утолишь свое. Потерпи одни лишь сутки, завтра, говорю, дверь к сокровищу сама я завтра отворю. Ночь одну лишь дай мне сроку, быстро ночь пройдет, ведь одна лишь ночь, подумай, только ночь, не год. Так она мне говорила, я же как слепой, или как бешеный вцепился в пояс ей рукой, и во мне от просьб желаний дева возросло во 100 раз желаний пламя. До того дошло, что рванул я и ослабил пояс у нее, а царица, нетерпение увидав мое, мне сказала: на мгновение ты глаза закрой, отомкну сейчас сама я двери кладовой. Отомкнув перед тобою двери, я скажу: открой. И тогда, что пожелаешь, делай ты со мной. Я на сладкую уловку эту пойман был, выпустил из рук царицу и глаза прикрыл. И доверчиво ей скоро дал я миг другой, и когда услышал слово тихое «открой», я с надеждою на деву, бросив быстрый взгляд, увидал пустырь, корзину, а над ней канат. Ни подруги близ, ни друга не увидел я. Взор горячий и холодный вечер мне, друзья. Как отставшая от солнца тень в закатный час, тень Тюркнас отстал от солнца своего Тюркнас. А пред моей корзиной друг-мясник предстал, заключил меня в объятия, извиняться стал. Если бы 100 лет твердил я, мне мясник сказал, ты бы не поверил, если б сам не испытал. Тайное ты нынче видел, что нельзя узнать иначе, кому ж об этом можно рассказать. И полимый сожалением горьким я вскипел, в знак тоски и утеснения черное надел. Я сказал: о, угнетенный горем, как и я, бедный друг мой, мне по нраву стала мысль моя, пребывающим в печали черной и в молчании, черное лишь подобает это одеяние. Шелк на голову набросив черный, словно ночь, я из града вечной скорби ночью вышел прочь. С черным сердцем появился я в родном дому, царь я в черном, тучи черной плачу потому, и скорблю, что из-за грубой похоти навек потерял я все, чем смутно грезит человек. И когда мой шах мне повесть эту рассказал, я, его раба, сбрала то, что он избрал. В мрак ушла я с Искандером за живой водой, ярче месяц, осенененный небо чернотой. И над царским троном черный должен быть покров. Черный цвет прекрасен, это лучший из цветов. Рыбья кость бела, но скрыты, спины рыб черны, кудри черные и крови юности даны. Чернотой прекрасны очи и осветлены, мускус чем черней, тем больше стоит им цены.
Коль шелка небесной ночи не были б черны, их бы разве постилали в колыбель луны? Каждый из 7 престолов свой имеет цвет, но среди них сильнейший, черный, цвета выше нет. Так индийская царевна в предрассветный час пред царем Бахрамом дивный кончила рассказ. Похвалил красу Кашмира шах за сказку дива, обнял стан ее и рядом с ней заснул счастливый. Аудиорассказы от Эдемы Элай.